привет! Вы на канале Тиг Якорь 68 Тамбов. Сегодня привезли к БЦ бошку, с Passat B5+. Какой-то он 2,5 что ли литра, не помню. В общем, у человека была лопина, наподобие как вот это, но здесь охлаждения нет, я так понял. А вот тут оно, сказали, это не трогать. А вот тут была лопина, здесь есть канал охлаждения, и она пропускала. Отдавал человек, кому-то, на какой-то шиномонтаж у нас в Тамбове, где варят аргоном. Вот, ему тут понахуярили за 1500 работу. За работу взяли 1500. Понахуярили, когда проточили под кольца, опрессовка показала, где-то вот с этого места фигачит. Вот, то есть тут вот еще одна дырочка, даже две, вот, но там вроде бы нормально держит. А идет откуда-то отсюда, то есть я так понимаю, был ремонт поверхностный, вот тут вот, куда не углублялись, это просто царапинка, если на камеру видно. Вот, сейчас надо будет вот это все дело выбрать, посмотреть заодно, где там что как, и заварить. Но проблема в том, что я человеку попросил: заедь в этот супер шиномонтажу, эту сварщика, спроси, какой присадкой варил. Он заехал, он послал его нахуй, говорит: иди нахер, я эти деньги возвращать не буду, варил алюминиевой присадкой, какой не сказал. Такие у нас бывают мастера попадаются в Тамбове. Вот, сейчас будем пробовать. Но я его сразу предупредил, что 50 на 50. Чем тут варили и как, докуда все это было выбрано, непонятно. В общем, сейчас будем пробовать. Так, выбрал. Были, скажем так, поры глубокие. Не вижу я места, откуда это все могло фигачить. Сейчас сделаю цветную. Посмотрю, что цветная покажет. Сделал я цветную. Вот показал. Вот, получается, одна лопинка и вот вторая. Не лопинка, трещина, не провар, не знаю. Сейчас буду выбирать, дальше смотреть. Так, все, ребят, выбрал трещину. Там сразу рубашка закончилась. Сейчас по бокам еще надо будет фасочку выбрать, потому что вот там вот показывает что-то, еще туда вот выбрать. В принципе, цветную уже можно не делать. И можно будет начинать варить. Так что начинаем. В общем, пенетратил я еще раза 3, наверное, потому что лопинка была вот с этой стороны. Показывал. Пенетратил, убирал, вроде, да убрал. То, что там красный снизу, это не считается, это не то. Значит, не фокусируешь. Вот, все. Сейчас буду это смывать, греть и наплавлять. Так, мужики, заварил. За кадром еще цветоскопию вот в этом углу делал раза 2-3, потому что лопина уходила туда. Там, такая прям нормальная дырка получилась, отверстие. Не знаю, как они делали, то ли они не добрали ее, то ли не продавил, в общем, непонятно. Даже непонятно, проволокой варил. Вот, человек для меня. Вот, все заварил с излишком, чтобы потом не было, что тут где-то провал, где-то не хватает. Вот, варил гроверс СМЕшка 315 ВЦ на 220 ампер с блоком двойного охлаждения. То, что без охлаждайки делать нехуй, руки сгорят вообще, не держа горелку. Все, сейчас остывает, и часа через полтора можно отдавать. Все, всем пока.